Друзья, я думаю, всем знакома картина, когда двери вот так делает, как по мозгам. Поэтому я сейчас разберу этот узел и покажу, что нужно сделать, чтобы ее устранить, этот неприятный эффект. Значит, смотрите, мы выкрутили такой болт на 10. Вот он здесь стоял. Значит, здесь стоит вот такая втулочка. Втулка ограничителя двери. Вот ее нужно купить и заменить. Поэтому она стоит недорого, наверное, рублей 50. Но вот она дает вот эти, тут зазор появился, дает эти щелчки, потому что именно сюда вставляется сам вот этот болт. Вы видите, вот он. И он болтается, дает вот эти щелчки. Я подматывал сюда фумленту, но оно надолго не помогает. Надо все-таки покупать такую штуку новую и ставить. И хватит ее на несколько лет. Вот такая проблема. Ну, несложная, но в то же время хорошо, что она решаемая, скажем так. Потому что если бы это было все металлическое, и вот здесь было бы, так сказать, под этот болт отверстие, то тяжело было бы что-то сделать. А так, простой заменой вот этой пластмасской эту проблему можно решить.